Я помню спальню и лампадку, игрушки, теплую кроватку и милый кроткий голос твой, ангел-хранитель над тобой. Бывало, раздевает няня и полушепотом бранит, а сладкий сон глаза туманя к ее плечу меня клонит. Ты перекрестишь, поцелуешь, напомнишь мне, что он со мной. И верой в счастье очаруешь, я помню, помню голос твой. Я помню ночь, тепло кроватки, лампадку в сумерки угла и тени от цепи лампадки. Не ты ли ангелом была?